Ребята, замена цепи ГРМ Kia Sportage 1.7 двигатель, дизель. Сняли головочку, форсуночки, все, трубочки замотали, все аккуратно. Сняли поддон. Сейчас покажу вам, потому что лобовую крышечку вы не снимете без снятия поддона, так как маслозаборник крепится под поддоном. Он крепится к лобовой крышечке и под поддоном. Поддон обязательно снимать. Компрессор открутили, не снимая трубок с него, не надо не выпускать фреон, ничего. То есть заправлять потом не надо. Прикрутили назад и все. Снимаем все навесное, шкив и шкив помпы. Помпу не снимаем. Так, что еще? Какие нюансы? После снятия лобовой крышечки выставляю цепочки по меткам. Снимаю, новые одеваю, новые гидронатяжители и собираем в обратном порядке. Пробег у машины 70 тысяч. Посторонний звук появился где-то на 65. Как гидрокомпенсатор, гидронатяжитель тарабанил. Такое, именно на горячую. Не при заводке, никак. А именно на горячую, на холостых оборотах, как он не держал. Цепь здесь однорядная, как видите. Есть. Вскрою лобовую, я вам еще покажу. Двигатель надо вывешивать, поддонкрачивать, снимать подушку, потом снимать лобовую крышку. Так, ничего сложного. Снял поддон. Вот он, как видите, маслоприемник крепится к лобовой крышке. Вот этой частью. А тут он крепится к бугелю. И то есть, чтобы снять лобовую крышку, у вас не выйдет никак без снятия поддона. Поддон чистый, ни стружки, ничего. На гермете крепится. Конечно, приливший был капитально. Чтобы открутить шкив коленвала, купил вот такую приблуду. Руками сорвать не смог. Сейчас покажу шкив коленвала. Вот он тоже в отличном состоянии. Резиночка целая. Все целое. Есть небольшой след от сальника, конечно. Ну там даже ногтем не чувствуется. Я думал, ничего страшного. Так. Аккумулятор снял, водички долил. Заряжается. Так, при снятии головы советую снимать аккумулятор, конечно, на всякий пожарный. Не дай бог что-то. Завтра буду снимать. Сегодня уже вечер, поздно, не хочу мучиться. Завтра буду снимать эту подушку, вывешивать двигатель. Откручу помпу. Вот он шкив, он на 3 болта на 6 крепится. И все, сдергаем крышку. Завтра сниму замену цепей вам. Может кому-то пригодится, потому что в ютубе я вообще не находил видео по 1.7 двигателю Kia Sportage дизель. Именно дизель. 70 тысяч пробега, ребята. Распредвалы, что новый, в отличном состоянии, ни царапин, ничего нету. Вообще ни задирчиков. Крышечки тоже вскрывал, смотрел. Распредвал, все четко.
Масло лил Hyundai обычное, хюндаевское. Канистра. Наклейки не осталось. Да, такая вот у нас стоит в ЛНР 1690. Так. Ну так, вроде бы больше нюансов тут никаких. Потом буду как собирать, тоже видосик сниму. Колодцы, форсуночек, все продувать надо будет. Все чистить. Шайбочки советую покупать новые подфорсуночки. Я заказывал Bosch. Новые, это я уже менял, вытаскивал форсуночки. Оригинальные стоят тоньше. Она не тоньше в смысле меди, а само колечечко получается. Оно вот так идет, потоньше. Вот это. Ну, вот как видите, я на бошевских отъездил порядка 5000, наверное, 6. Я вскрывал крышку, думал цепь посмотреть, когда этот звук появился. Но цепь как вроде вот пальцем шевелю, тут же вот стоит вверху успокоитель, никак ее не посмотришь. Вроде как натянуто, мертво с этой стороны. Вот он, люфт присутствует. С этой мертво, вот с этой стороны вот здесь где-то стоит гидронатяжитель. Ну, короче, вскрытие покажет или гидронатяжитель, или цепь. Померяем с новой цепью. Цепь новую заказал и нижнюю, и верхнюю. И нижний, и верхний гидронатяжитель. Сравним с этим, в чем причина. Звук идет именно вот с этой части, где-то вот здесь. Слушали, вскрывал крышки, все отлично, шестерни, все затянуто, больше кроме цепи или гидронатяжителя тарабанить здесь ничего не можно. Поэтому уже этот звук меня бесит, ребята. Он хоть незначительный, посторонние люди не слышат его. То есть, что я знаю свой двигатель, я его слышу. Посторонние люди не могут его. Типа говорят, хорошо работает дизель. Но я его слышу. Он иногда не постоянно, он то тарабанит, то не тарабанит. Ну, решил вскрыть. Как говорится, береженого Бога бережет. Так, что еще? Шкив крепится на шпоночке. Ну, вот так, больше тут такого ничего. Поддон снятый. Пришлось открутить от турбины патрубок САС. Вот он алюминиевый. Его поддон не снимешь без снятия этого. Завтра поставлю досточку сюда, вывешу двигатель домкратом, подопру в бугель через досточку. И все, снимаю подушку двигателя и буду снимать лобовую крышку. Ставлю новые все успокоители, гидронатяжители, цепи. И буду собирать. Ну, завтра вам еще, ребята, засну. Вот Kia Sportage 3, двигатель 1.7, вторая еще 115 лошадей. Вот, ребята, снял цепочки все. Позже выложу, как устанавливал. Пришлось снять 6 минут на воде, нижняя цепь не слазит. Так, снимать 6 минут. Делал съемочек специально. Без него шестерню открутил, но снять никак, цеплял за нее и выкручивал. Хотя здесь есть резьба подсъемник. Внутренняя втулка ставится и болтом давится. Все снимается.
Все, сейчас буду приступать. Буду ставить новые цепочки, монеточки. Видок дальше 7. Установил новые цепочки уже. Так, какие нюансы? Чтобы нижнюю снять цепь, пришлось снять шестерню от НВД. Делал специальный съемничек. Гайка не очень сильно была. Снял, поменял цепочки, 2 новых цепи. Так, при затяжке поставил ее на фиксатор избы, на всякие пожарные. Так, какие еще нюансы? Сейчас буду снимать еще верхний, наверное, башмак поставлю на фиксатор избы, на всякие пожарные. Ну, а так, все стандартно, все без проблем. Какие будут еще нюансы, я сейчас не выложу.